Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Кто изменит вашу жизнь? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы сейчас пребываете. Вот знаете, абсолютнейшая ситуация, когда может быть дом-работа, дом-работа. Не хочется особо никаких пьянок, гулянок. Хочется, может быть, даже больше побыть одному. Хочется какой-то стабильности, спокойствия. Может проигрываться, что ощущение вот глубокой какой-то, знаете, глубокой ситуации одиночества. Может проигрываться, что вы себя добровольно, как бы добровольно оградили от вот этих всех посиделок, от всего остального, да, потому что это может быть как душевное состояние, когда нет настроения, когда произошло в жизни какие-то перевороты, ничего не хочется, да, вот почему это произошло. Смотрите, во-первых, почему вы себя заточили? Во-первых, может проигрываться, что у кого-то, да, нет денег на пьянки, гулянки, у кого-то это проигрывается, это разрыв, развод с женщиной, после которого, ну, вам реально не хочется ничего и никого. Здесь может проигрываться, что вы после вашего разрыва, да, у кого-то это вот недавно случилось, у кого-то давно, да, вот этот такой приблизительный этап был. В рюмку чая вы заглядывали, да, чтобы вот забыться, просто как-то отвлечься, расслабиться, да. Я не могу сказать, что вы прям опустились, да, в этот момент, нет. Вы довольно сильный человек, но вот эта ситуация расставания, она вас очень сильно сломила, надломила. И даже если вот у вас проигрывается давно, вы разошлись, ну, относительно, может быть, давно с женщиной, все равно осадок у вас остался. Довольно часто он остается даже до конца жизни. Поэтому мужчины, вот я вам скажу еще чисто психологический момент, вот довольно долго не могут личную жизнь устроить повторно, именно из-за вот этого осадка, из-за опасений, из-за страхов, да, чтобы не предали, чтобы опять не изменили. Именно опасения, чтобы вот эта ситуация, которую вы пережили, чтобы она не повторилась. У вас, в принципе, работа есть, вы такой рукастый человек, вы вообще по жизни, вы человек, который решает все проблемы. Кто-то решает это сам, да, вот даже если что-то там, я не знаю, в быту сломалось, одни из вас могут это сами отремонтировать, другие могут однозначно без проблем найти человека, который это сделает, там, мастеров нанять, допустим. Ну, то есть вы не белоручка, вы такой человек, вы будете работать, вы не боитесь работы абсолютно. Напишите в комментариях, кстати, есть такой момент или нет. Единственная вот печалька, которая у вас есть в жизни, это неустроенная вот личная жизнь. Но опять же, я еще раз повторяю, это может проигрываться и как добровольный отказ от личной жизни, потому что вы уже травму такую пережили с одной женщиной, повторения вы не хотите. Некоторые из вас могут взять паузу, потому что вам надо успокоиться, вы понимаете, что вы не готовы к новым отношениям, вам нужно остыть, вам нужно забыть немножечко все эти страсти, которые были. Особенно это касается тех, кто вот не так давно разошелся. Вы человек, который очень любите, цените еще красивых женщин. Но опять же, я вам говорю, вот сейчас такое вот у вас настроение, что да, вы можете оценить, что там пошла красивая фигуристая женщина, но не более того. Я не вижу, чтобы вы очень активно так что-то делали, завоевывали кого-то. Понятно, что мужчина в вас не погиб, конечно же. Но вот внутренне вы не готовы. И опять же, это идет здесь такая градация, либо вы сознательно это делаете, да, либо вот реально вы как-то вот подсознательно, да, ну так, сторонитесь этих отношений новых, потому что, ну, еще не отболело, возможно. Так, что будет дальше? Кто же изменит вашу жизнь?
Да, смотрите, может даже проигрываться, особенно это касается тех, кто сейчас вот в остром периоде находится, ну, то есть свежее, так сказать, расставание. Ну, вы осторожно так следите за своим здоровьем, потому что может, ну, как бы прихватить, да, вот здоровье. У каждого, конечно, это по-разному будет, но можете слечь реально. Вот именно от ваших переживаний могут обостриться какие-то ваши болезни, либо же появиться новые, именно от вашего стресса. Поэтому как-то нужно себя, ребят, брать в руки. Понятно, что это легко говорить, да, а сложно сделать. Но тем не менее, чтобы просто не было ухудшения вашего состояния, потому что, ну, депрессия это тоже подразумевает, ну, глубокая депрессия, это может быть тот же самый постельный режим, когда лежишь и смотришь в одну точку и ничего не хочется. Поэтому будьте осторожны. В дальнейшем, смотрите, ребят, в вашей жизни, но все-таки есть свет в конце туннеля, да, вот я сейчас вспомнила шутку, только, как говорят, что свет в конце туннеля будет, только туннель, сука, не кончается, да, вот как-то так. Поэтому, смотрите, у вас будет такое вот, знаете, какое-то даже ностальгическое настроение. Вот пройдет вот этот острый этап, у кого-то это пройдет этап отторжения отношений, но вас попустит. Вас попустит однозначно, да. Вы как-то вот заскучаете очень сильно, заскучаете за семьей, да, вот вам очень сильно захочется именно семьи, кто-то захочет даже вот детей еще, да, вот именно вам захочется все-таки начать более активно действовать, искать женщину, с которой у вас могла бы быть семья. Вот именно вы откроетесь, вы будете готовы к новым отношениям. Поэтому вот период этот нужно вам переждать, пережить, когда у кого-то отболит, да, кто-то будет внутренне готов уже, да, ну то есть по-любому вам нужно будет время, чтобы открыться, да, вот открыться навстречу судьбе, открыться навстречу вашей новой женщине, потому что, ну, если вы внутренне не готовы будете, но это однозначно отношения новые не получатся. Если вы еще не забыли, допустим, бывшую свою. Опять же, это такой момент психологический, да, что если мужчина еще в душе, в сердце держит прежнюю женщину, если он не разлюбил, если он не может никак ее забыть, выбросить из головы, если еще тяга очень сильная, то вторая женщина, ну, никак не может поселиться в вашем сердце. Но так устроена ваша психология мужская, это не я придумала. Поэтому вот все психологи всегда рекомендуют, что лучше какой-то период побыть одному, пусть отболит, да, отгрустите, будете внешне, внутренне готовы уже к новым отношениям, и только тогда пытаться уже как-то знакомиться для серьезных именно отношений, да. Я не беру сейчас во внимание просто для здоровья. Именно мы берем вот семью, серьезные отношения. Поэтому нужно, у кого еще в душе, в сердце есть прежняя дама ваша, нужно, значит, подождать, чтобы она ушла из вашего сердца. Так, смотрим, что же это за дама появится в вашей жизни. Кто же изменит вашу жизнь? Вы силач на самом деле. Посмотрите, у вас такие карты, вы вообще не такой человек несломляемый. В вашей жизни появится женщина, она тоже будет, вот она в чем-то будет очень сильно похожа на вас. Это будет и черты характера похожи, это будет и даже вот воспитание, что ли, вот подобное вашему. У нее точно так очень сильные такие семейные ценности. Она не из тех женщин, которые вот бегают, прыгают там от мужчины к мужчине, да. Ей не нужны вот эти вот прыжки по жезлам. Она тоже хочет семью, она хочет стабильность, да, вот именно серьезные отношения. Женщина такая, ну я думаю, она будет немного моложе вас. Ну так, плюс-минус, да, скорее всего, брюнетка она будет. Женщина, я не скажу, что она очень активная, она скорее такая вот ближе к спокойным энергиям, очень такая уравновешенная, очень спокойная, рассудительная, да, вот с такими людьми вот такого типажа
сам даже как-то успокаиваешься. Вот знаете, может быть, в вашей жизни были такие собеседники, коллеги, может быть, да, может быть, даже партнеры такие были. Вот ты общаешься с человеком, и настолько вот какая-то, то ли это энергетика, да, ну, даже будучи в каких-то таких драйвовых эмоциях, ну, ты понимаешь, что ты рядом с этим человеком просто успокаиваешься, да, тебе не хочется нервничать, тебе не хочется психовать, как-то вот все страсти твои улегаются, вот как успокоительное такое рядом. Вот эта женщина, она и будет ваше такое вот успокоительное, бальзам на душу. Вот с ней будут очень такие легкие, очень теплые отношения. Это будут серьезные отношения, да, вот когда хочется побыть вместе, да, вот просто помолчать вместе. Но я считаю, что это вообще высший пилотаж, когда людям хорошо вместе даже помолчать. Напишите в комментариях, вы согласны с этим или нет, да? Да, все хорошо, когда интим классный, да, это все замечательно. Но когда вот вам хорошо даже помолчать, я считаю, ну это супер. Это, ну, далеко не каждая пара этого достигает, к сожалению. У вас будут, знаете, настолько вот как-то одинаковые взгляды, что ли. Вот реально взгляды, черты характера. Вот знаете, как бывает в жизни проигрывается, допустим, один из партнеров не успел подумать, другой уже делает то, что этот подумал, да. Либо же вы начинаете фразу, партнер продолжает. Ну, то есть настолько вот люди на одной волне, настолько вот настроены на одно как-то, смотрят, знаете, вот не друг на друга, а в одну сторону. Вот одни цели, одни желания, как-то вот все вместе, все в унисон. Поэтому с этой женщиной вот реально ваша жизнь изменится. Вот посмотрите, вы просто вот похороните свою прежнюю жизнь. Вот она войдет, вот она станет абсолютно хозяйкой вашей, вот вашей новой королевой. Это будет абсолютная гармония, это будет состояние, когда ты не переживаешь, что ее кто-то уведет, да, потому что вот даже я помню во многих наших раскладах э, проигрывалось, что вот вы будете переживать, там, да, что женщина там может куда-то пойти направо-налево, что ее уведут и так далее. Вот с этой женщиной у вас будет такая уверенность, что здесь даже никакой даже мысли у вас не закрадется, что она может там изменить, что она с вами там по выгоде. Вот будет абсолютнейшее такое тотальное доверие. Это, конечно же, дорогого стоит, потому что после предательства довольно сложно поверить новому человеку. И вы это прекрасно знаете, да, как говорят, обжегшись на молоке, дуешь и на воду, да. Поэтому вот как-то так вот, знаете, это такой расклад, который вселяет, вот даже у меня, знаете, вот идет такая энергетика абсолютного такого спокойствия, какой-то вот теплоты, да, вот уверенности в завтрашнем дне, что ты будешь с этим партнером. И ты абсолютно без капли сомнения в этом уверен. Поэтому, ребята, у вас будет такая женщина, которая, ну, довольно большая ценность и редкость в наше время, которую нужно, ну, реально, наверное, беречь, хорить, лелеять, которая, ну, реально может подставить плечо и в радости, и в горести, потому что, как я уже говорила как-то, да, вот мир перевернулся, мир стал довольно корыстным, вы это прекрасно знаете, да, очень много людей, и неважно там, ну, конечно, может быть, женщин больше в этом плане, да, которые вот ради денег, ради каких-то выгод, кто-то ради квартиры, там, машины и так далее, ради красивой жизни. А вот чтобы попадались настоящие вот искренние чувства, ну это, наверное, уже большая редкость, к сожалению, в нашем мире. Да, красиво поем, но не очень красиво поступаем. К сожалению, в жизни сейчас очень часто так бывает. Поэтому настрой на позитив. В очередной раз я вам говорю, что у вас будет и женщина, и семья, у вас будет все отлично в вашей жизни, поэтому не раскисать, выше нос, не вешать нос гардемарины и вперед. Вот такой был расклад.
Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и всем пока!